Зимним вечером, когда снежная буря заметала все вокруг, и видимость была почти нулевой, Александр Иванович пробирался на снегоходе к своей небольшой избе, запрятанной в глубине тайги. Остановившись возле своего укромного убежища, он увидел маленького волчонка, играющего возле домика. Но когда малыш заметил человека, то, испугавшись, убежал в лес. Старик решил, возможно, в такую погоду волчонок отбился от своей стаи, и надо бы его покормить, иначе в метель ему не выжить. Зайдя в свою избу, он открыл консерву, налил содержимое в миску и отнес ее к лесу, поставив на снег. Малыш, убедившись, что рядом никого нет, бросился к еде. Наевшись, он не спешил уходить, а топтался на месте, ожидая добавки. Мужчина не пожалел и открыл вторую банку для маленького хищника. Прежнего страха волчонок больше не испытывал, и чтобы он не замерз в бушующей на дворе метель, Александр Иванович взял его на руки и унес в теплое помещение, где дикий зверь улегся возле протапливаемой печки и задремал. А вечером, когда погода утихла, барон, так назвал его мужчина, решил отправиться в поиски своей стаи. Отыскав свою стаю, маленький хищник не забыл доброту старика. Он стал регулярно навещать нового друга, когда тот появлялся в избе, старик же всегда был рад его приходу. Пускал малыша в теплое помещение, где неизменно угощал его чем-то вкусненьким и делился последними новостями своей жизни. Барон внимательно слушал Александра Ивановича и в знак полного доверия и любви вилял хвостом. Шли дни и месяцы, волчонок подрос, окреп. Но в один из роковых дней идиллия прекрасных отношений была прервана, когда вечером в избу ворвались непрошенные гости, по виду которых было понятно, что они сбежали из мест лишения свободы. Головорезы пригрозили старику расправой, если он не будет им подчиняться. Один из них, не церемонясь, ударил деда, чем вызвал у него вспышку гнева. Он кинулся на обидчика, но силы были неравны, его повалили на пол и пытались связать, но неожиданно в избу ворвался барон. Он с грозным рыком вцепился в ногу главаря банды, но тот отбросил подростка-волка и, вытащив ружье, выстрелил в него. Тяжело раненый волчонок заскулил и выбежал из помещения. Не успел главарь усмехнуться, как в проеме входа появилась огромная волчица, мать барона, которая подвергла в шок бандита. В один бросок она загрызла ему горло, остальные хотели было убежать, но волчица преградила им путь. Спасенный Александр Иванович выскочил из избы, вслед ему бандиты кричали и умоляли их отпустить, но он ничего не слышал, его волновала лишь жизнь раненого волчонка, который умирал от потери крови. Но, к сожалению, рана была тяжелая, и волчонок умер на руках старика. Горько оплакивая, он вспоминал его маленьким волчонком и, как малыш, с интересом слушал его рассказы. В это время лай собак возвестил о приближении полиции, преследовавшей бандитов. Те были схвачены и возвращены в колонию. Мать барона не смогла пережить смерть своего сына, она зачахла от тоски, отказываясь от пищи и воды, лежа рядом с местом его гибели, где вскоре и покинула этот мир, воссоединившись с ним на небесах. А Александр Иванович был вынужден жить с болью от потери своего хвостатого верного друга, отдавшего за него самое ценное – свою жизнь. И, движимый лишь ему понятными мотивами, продолжал выносить миску с едой к лесу, будто ждал, что маленький волчонок однажды к нему вернется.